зашествования Саула, царя Израильского. Давид в то время скрывался в горах от грева Таркова и испытывал частые затруднения в капитании себя и своих людей. И вот очередной раз, когда Давиду снова пришлось сменить место своего пребывания. Испытывая голод и жажду, он спустился в долину и отправил своих слуг знаком богатым человеком по имени Навалов чтобы тот дал ему немного хлеба и вина. На Востоке самым большим достоинством считалось гостеприимство, и всякий путь, в отдыхе, носит смело обратиться в первый же упавшийся дом. Его там принял, как самого дорогого гостя, устроить в его честь в праздничную трапезу. А, отказ гостеприимства расценился как оскорбление и позор и отказавшись в гостеприимстве пришедшему, навек становился его врагом. Зная этот обычай, Давид направил своих слуг к навалу. Ты кто такой? Нет тебе и мы Богу твоим Я, слуга Давида, пришел к тебе от, от, от моего господина. Чего ты хочешь?

А Авия, жена Навала, мудрая и красивая женщина, услышала недоволие своего мужа и стала спрашивать у слуги своей, что это за шум я слышу? это пришли слуги Давида, хозяин их выгнал, а если бы добилась охрена на нашей когда мы были в ходе на спушках овец, и ничего у нас не было, что же теперь будет? Мы себя геймпиним. Что же теперь будет? Слушай меня внимательно. Возьми 200 хлебов, 2 меха, дна, 5 овец, 100 г, 100 грамм, 100 метров, 100 метров едюма, 100 метров смока, и я собью шрамчетов, и я сама поеду в Давиде. Отведу грозящую нам беду. Ария с навьюченными верблюдами отстраивалась до за слугами Давида. Но не успев догнать, а далеко отъехать, она встречает его на дороге, вооруженного, как для войны, поклонившись Поклонившись, она приветствовала его, с тебя и слугам твоим. Я много слышала о тебе, Давид. Я слуга твоих, слуги твои охраняли наши поля, под, наши стада, пока мы были в поле. Я пришла просить прощения за моего безумного мужа. Он, он, он жестокий и неблагодарный человек. Я, я слышала, что, что ты был помазан царем после Саона. Я пришла, чтобы воздать тебе честь. Прими эти все, эти дары, которые я привез, привезла вместе, привезла для тебя и для твоих, и для твоих ты красива, добродетель. Твоя мудрость от Бог, ты успокоила сердце мое, и к нему моем тих. Я клянусь, что не сделаю зла ни тебе, ни мужу твоему, ни всему дому твоему. Иди с миром, и пусть Господь пребудет с тобой. Так мудрость этой женщины отвела опасность от а дома ее и успокоила меня про Так сказано. Кроткий отведет отвращение грех, а оскорбительное слово возбуждает ярость. Притча 15 глава 1 стих. И мудрость почет в сердце разумного, и среди глупых дает знать о себе. Притча 14 3 Какой прекрасный сюжет из Библии мы сейчас увидели. Не будем осуждать наших детей, ведь они всего лишь хотели прославить Бога. Дорогие братья и сестры, всегда всему хорошему приходит свой конец. Наша программа сегодня тоже подходит к своему концу. И хотелось бы в конце этой программы услышать прекрасные слова из псалмов. Я вознесу тебя, мой Бог. あり。<Am>